Доброго здоров'ячка, хунту и хунтубары. Мы из Украины. Так вышло, что я пропустил отчетный ролик по вашим донатам и комментариям под ними в позапрошлые выходные. И в прошлые выходные придется нарушать традицию и выдать отчет сейчас, потому что днями мы забираем Тэчика, красим, делаем тестовые заезды и, если все пойдет хорошо, отдаем машину в часть, о чем будет отдельный ролик-отчет, потому просто отчитаюсь все же про все сейчас. Постоянно приходится отвлекаться на дела в оффлайне, и пауза затянулась, потому сегодня тут много будет. И про Тэчик, и про Старлинки, и про то, как дед надышался дымом, и что с музеем, и со всем волонтерским хабом теперь будет дальше. Я просто анонсирую краткое содержание фото и видео, которое сейчас буду фоном показывать, потому что во второй части ролика поговорим про итоги дел насущных и кое-что еще про что. Не переключайтесь. Фото-видеоотчет о работе хаба более чем объемный в этот раз. Почти каждый день идут отправки бойцам на ноль. Вода, еда, трусы, носки, лекарства, алия, резина на машины, сами машины, тепловизоры, бинокли, магазины. Все, что вы шлете на новую почту деду. А это и печки, и одежда, и турникеты, и сухие души, и сухофрукты, и вкусняшки. Все это складируется у деда и ближайшим рейсом отправляется на ноль. Отправки идут постоянно, почти каждый день. Часто уходит не одна, а сразу несколько машин. Из плохого. Россиянцы выбили весь транспорт у хлопцев. Деду пришлось срочно искать хоть что-нибудь на 4 колесах. Было найдено 3 машины буквально за пару дней. На эти срочные потребности улетело 100 тысяч ваших донатов одним пакетом, не считая работ по Тэчику. На Тэчик мы уже потратили 400 с копейками тысяч. Впереди кузовные работы и покраска. Общая сумма трат будет известна к концу следующей недели. Машинка получается просто огонь. Но это не отменяет текучки по Пескам, Бахмуту и прочим направлениям, поэтому донаты расходуются регулярно. Кроме тех 2 машин, что удалось купить, одну еще нам подарили, 6-ку белую. Когда нет совсем ничего, даже советская 6-ка в радость. Я не вижу особой помощи от лысых и толстых, получивших медали и звания. Но от обычных людей помощь приходит регулярно, и кланяться вам за нее я не устану. От вас зависит очень многое, очень, и без помощи людей нам не выиграть, увы. Власть считает себя выше подобной помощи. Ну да и фиг с ними. Однажды мы посмотрим, как все ими награбленное перегородит им глотку и скажем: туда и дорога. Но это будет потом. А пока приобретение, сортировка и отправка всего, что может пригодиться на нуле. Количество ежекомобилю уже перевалило за 30, но прилетело откуда не ждали. В музее у деда случился пожар. Огонь прихватил сразу одноразовую посуду и алию, которые готовились к отправке, а потому полыхнуло смело. Но это никого не испугало. Все потушили гуртом, надышались дыма, конечно, но потушили. А уже на завтра пошли запланированные отправки. Хлопцам нужна помощь независимо от наших проблем. Поэтому в работе еще Starlink. Пока один, второй надо ждать, зато этот один уже поехал. За Starlink низкий поклон фонду БФ Лео и лично Андрею Еремчуку, о котором я все обещаю рассказать в подробностях, но пока не закончим с Тэчиком, он не желает и слышать о славе. Это был короткий и словесный отчет по прошедшим 2 неделям. Фото, видео и ваши комменты из-под донатов продолжаю показывать, а поговорить хочу про итоги, которые имеем на этот момент. Фиксируем момент очень важными событиями. Наши пошли вперед. Пока новости задерживаются, со всех сторон просят молчать и поддерживать тишину, но как только я что-то буду знать конкретное, тут же буду сообщать. Пока имеем только просьбу ничего не говорить об этом в информпространстве. Так и поступим. Еще одна неприятная новость, подробности которой выдал вчера в телеграм-канале. На деда совершают наезд. Власть имущие. С поддержкой из местной ваты. Начали даже присылать пожарные расчеты, якобы по вызову. Но пока дед надеется на мирное решение вопроса, потому предупреждаю желающих проверить нашу реакцию. Дорогие, но неуважаемые, мы знаем каждый ваш шаг и каждого из вас. Предлагаем угомониться и отвалить. Не надо делать то, что вы задумали. Вас не устроит результат ваших действий. Мы вам это обещаем публично. Продолжайте пилить бюджеты, пока у вас это получается. Скоро вы станете историей. Не торопите события уж прям так сильно. Продолжим новостями из параллельной реальности, а можно сказать даже из вселенной. Москва считает ненадежными валютами наравне с долларом евро, британский фунт, японскую йену и швейцарский франк, заявил замглавы МИД России Александр Панкин. Это настолько прекрасно, что даже не хочется комментировать. Это самодостаточная дичь. Интересно,
Дома этот Гнпанкин хранит непосильно нажитое в юане? Тугрике? Сомневаюсь, что-то я. Экономика на России настолько оздоровилась и окрепла, что на Рублевке распродается рекордное количество особняков, вилл, дворцов. Выставлено более 4000 лотов, почти на 2 триллиона рублей, по оценкам риэлторов. Напомню, что профицит тамошнего бюджета до июля составлял 1,3 триллиона. Это когда все как не в себя затаривались их нефтью, газом и нефтепродуктами. И вообще, значительная часть владельцев элитного жилья пытается от него избавиться, потому что не видит для себя перспектив в России. Коленно-локтевые вставаты уже какое-то время радостно скачут с очередной поделкой под вывеской уничтожителя макбука. Внутри будет процессор с гордым названием «Байкал», и с его помощью можно будет даже, дальше цитата, «смотреть YouTube». Ощущаете машу достижений? Как тебе такое, Илон Маск? Мог ли ты вообще о таком мечтать, Стив Джобс? Планируют начать выпуск этого чудо-юда к концу этого года. И если там все китайское, то можно и поверить. А если сами начнут блохковать, то... Ожидаю, что к модернизированной версии будет прилагаться еще и чемодан с дополнительным калькулятором и педальная динамо-машина для ускорения разгона электронов по транзисторам. В итоге получится еще один хромбук, коих на рынке не один десяток, только дороже. Раз так тоже в десяток. И медленней, хотя архитектура ARM и так не для того придумывалась. Так что наблюдаем вторую серию цикла импортозамещения головного мозга. Первой, напомню, была прорывная эпопея с процессором Эльбрус, который оказался катастрофически медленнее всех своих визави, да к тому же так яростно грелся, что при его массовом применении доведется перестраивать ЦОДы, центры обработки данных. Там и кондиционирование, и энергопотребление, а значит и дополнительные площади необходимы. В общем, инженерам и проектировщикам будет весело, а строителям — денежно. А еще россияне хотели тенге взять за резервную валюту. Еще там должна была быть турецкая лира, которая летает нынче выше байрактаров. Инфляция уже за 100%. В общем, крантик казахам докрутили до сухого. На маркетплейсах в апреле-мае резко выросли продажи едидокалия и содержащих его препаратов. Всплеск обусловлен новостным фоном. Ранее стало известно, что таблетки едидокалия исчезли из аптек в США. Их разобрали, делая запасы на случай заворота мозга у вежливых защитников ЗАЭС. Фу, еле выговорил. А вы уже закупились? Спойлер. Если вы далеко, оно вам не надо. Если вы близко, оно вам не поможет. Из приятного. Первую замороженную на Западе яхту российского бизнесмена Пумнянского продали на аукционе в Гибралтаре. А в Москве открылся магазин мерча от Лукашенко. Всякое барахло красиво разукрашено скрипоносными слоганами. Первый «Я ж диктатор, мне тяжело понимать демократию», никакой чрезвычайщины, раздевайся и работай. Да, тренд. И следом за «Одна страна, одна победа, один президент», прозвучавшая на похоронах Дугиной, на немецкий сами переведите, ожидаю фуфайки на синтепоне с принтом «Труд очищает». Все к тому идет. Ну и чтоб не проходить мимо Дугинопада или запоздалые шашлычки. Насчет дугинской дочери, короче. У меня нет скорби по подобным трудовым династиям. И можно даже было влиться в хор «Это не мы», тем более на фоне расследования ФСБ с их роликами. Но не дает мне покоя воспоминания о судье Чаусе. Но и то, как в Совбезе ООН об этом визжала лысая Небензя. Также говорит как бы само за себя. Прилеты в САКах все же не вызвали никаких небесных кар, даже в виде алкоголического вреда Димончика, судный день которого превратился в обоссудный. Подытожить можно их же присказкой. Померник один, да и с ним. И папаша не подкачал на похоронах. Все как и должно быть. Жертва не зря. Не забудем. Только наша победа. Я растил из нее сверхчеловека и все такое в духе ницшеанства. В общем, требую продолжения банкета. Папаша тоже вполне достоин, потому что если смотреть рационально, то ключевая роль в возникновении войны — это именно отработка на отлично пропагандистами и идеологами Кремля. Идея уже не просто выкристаллизовалась, Аркаша. Теперь она еще и сияет всеми гранями и переливается многоцветием заплесневелых стен, грозя рухнуть и похоронить нас под своими руинами. Погонь какая! А кто вздумает ныть «нельзя», грешно злорадствовать над гибелью ребенка, пожалейте убитого горем отца и прочую тут хрень особой русской духовности, бейте лопатой наотмашь, займите Умоновой, если нет своей, не задумываясь. Нам не нужны эмоциональные связи, которые нам пытаются навесить такими месседжами. Вспомните трагедии Бучи и кучи неназванных сел на Сумщине, Черниговщине, Херсонщине, Харьковщине.
Нет, это не гибель дочери какого-то отца. Это гибель врага. Очень важного врага, ибо благодаря и ее зажигательным речам в том числе сейчас на Донбассе и юге гибнут разного возраста недалекие оболваненные ваньки, а в борьбе с ними уходят лучшие хлопцы и девчата Украины. Свято место не пустует, даже на болотах. Вслед за китайцами на российский авторынок потянулись и более экзотичные поставщики. Например, Иран с ихним жеребцом Ходра. Хотят продавать на болотах порядка 80 тысяч своих повозок в год. Сейчас они вовне продают 20 тысяч. Их поделки базируются на 301-м Пыже и прочих поделках Рено, вроде Дастера и Сандера. Ну и на закуску в Москве на заводе «Москвич» были замечены новые модели Логана и Сандера в камуфляже. Это Рено так ушел? Не пора ли этой малопочтенной корпорации столкнуться с потребительским бойкотом? Ну и по нашим тараканам. Даже подобные потрясения несут и возможности. Так, сейчас мы имеем шанс провести кучу необходимых реформ в экономике, потому что ныть, а зачем замещать выпадающие доходы, в текущей ситуации, что плакать по волосам после гильотины. Одно из возможных решений – это смена налогового кодекса, а в пакете можно и налоговую с таможней послать вслед за кораблем, и все эти экономические подразделения по обеспечиванию бизнеса, ОСБУ, МВД и прочих. Но спор идет о формах и процентах. Почему-то никто не задается вопросом, а стоит ли игра свеч? Многие налоги, их администрирование, как для государства, так и для субъектов налогообложения, выходят дороже, чем собирается денег в казну. Как говорится, мы так скоро и до мышей отоя. Я поясню свой взгляд на эти вещи подробнее при первой же возможности. Сейчас же хочу просто акцентировать. Дорогие наши клоуна-управители, надо лучше кормить, а не больше доить. Ферштейн? Надо запускать экономику, а не пелёж развивать дальше. Или вы думаете, мы не видим, как ваши ручонки с колечками на пальчиках снова запускаются в наш бюджет и стараются вытащить из него свеженький асфальт? Или по-прежнему надеетесь, что проканает, как и раньше? Не проканает. Даю совет. Помогайте людям и бизнесу не выжить, а развиться. Как это сделать? Думайте. Если у вас голова не только для приема айкосов, придумайте. Или спросите у знающих и сделайте, как они вам скажут. Предупреждений остается все меньше. Пора расшевеливаться. Рубрика «Русский военный корабль». Путин поручил выплатить по 10 тысяч рублей одному из родителей детей в возрасте от 6 до 18 лет, проживающих на территориях ДНР, ЛНР, Запорожской, Харьковской и Херсонской областей. Кто-то получил? Где очередь занимать? Или украли все прямо в Кремле? Было бы хорошо эту новость распространить по алтайским и бурятским зарослям скреп. Может, от жабы у них хоть начнут вопросы возникать-то, а? Из не очень приятного. К ноябрю мы сядем совсем плотно на задницу в зависимости от финансирования и поставок оружия от Запада. Тогда же будет проходить G20, куда попадает весь Совбез ООН в виде глав дедушки Джо, дядюшки Си, одного ботоксного чучелка, как бы Вовику нашему не пришлось сесть в очень неудобную позу в части «нравится, не нравится». Наши партнеры могут очень настоятельно попросить, потому что много что еще случиться может. Так что окно возможностей у ЗСУ будет до ноября где-то. Потом, конечно, тоже будет возможно, но там уже будут накладываться политические нюансы. И чего там еще в ближайшем мире? В нашей реальности братство Кольца развалилось еще до того, как начали собираться в поход. Европейские банки возобновляют торговлю российскими облигациями. Financial Times. Запасы газа в ПХГ Европы достигли 75,6% рабочего объема хранилищ газа, цена на споте 3300 за 1000 кубов, а ведь когда-то нас это все очень сильно волновало. Как же все относительно. А «Газпром» остановит прокачку «Нордстримом» до нуля, типа ремонтно-штатные работы на последней турбине. Обещают завершить ко 2 сентября. Но вот как раз под Шуфутинского послушаем сказки, почему не получилось завершить вовремя. Китай вывозит золото из России. За июль импорт достиг $108,8 миллионов, что в 8,5 раз больше, чем в июне $12,7 миллионов. И в 50 раз больше, чем в июле прошлого года $2,2 миллиона. Торопятся, так как санкции на банковское золото ввели еще в апреле против основных госигроков РФ, а китайцы тянут необработанные или полуобработанные формы золота.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Ставайте донаторами Пенса, підпишіться і передивіться ролик на другому каналі 24UA Pence. Зробіть і тут, і там червону пімпочку сіренькою, потім тисніть дзвоника, виберіть всі нагадування, бо більшу частину доходів каналів Пенс відправляє на перемогу. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.